Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель. И я вернуться домой. Нужно выбираться отсюда. Твою же мать! Что это за шум? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Что это там шумит? Давай, давай, быстрее! А ну живо открывай дверь.
возьми!